Всюду звезды над тобою, всюду ярких точек рой, бесконечной чередою, нежной дружеской толпою окружают шар земной. Эти звезды — центр света, вечной жизни очаги, их лучами мысль одета, и сияние их привета. Друг мой, сердце береги. Среди легендарных героев древности, отважных, сильных и мужественных, одно из первых мест занимает Титан Прометей. Людям я пламя дарю, чтоб из тьмы вековечной и горькой вышел на свет человек, озаренный сиянием его, чтобы огонь согревал и будил человеческий разум, чтобы добро процветало в тепле, принесенном с небес. Люди во тьме натворили беды, без конца и без края. Ныне все это окончено, в тень отошла темнота. Пусть отблеск огня вам в дальней дороге напомнит очаг родительский, вас, кропотливо взрастивший. Обжечь на нем руки не бойтесь, он в жизнь воплотит все желания. Творите добро и щедро несите потомкам, а мы с небесных вершин пошлем вам твердость и силы. С тех пор огонь Прометея согревает людей, указывает им путь вперед по трудным дорогам жизни. Помнишь, что человек — главное творение природы, неточное земля и небо. Человек строит великолепные города, покоряет далекие планеты, выращивает прекрасные цветы. Пусть твои руки будут руками Созидателя. Приветствую вас, свободные граждане, что собрались здесь сегодня благословить и поздравить отроков юных. Я богиня Ирида, легкокрылая спутница Геры. Моими устами могучие боги шлют вам свои наставления. Опять июнь на белом свете, на школьной радостной планете природа снова оживает. Здесь море умных чистых глаз, здесь молодость чарует нас, парит торжественное волнение, звучит привычное явление. Снова звезды зажигает вечер. Что такое счастье? Кто ответит? Что такое счастье? Это очень просто. Это когда люди зажигают звезды. Это когда в мире от тебя теплее. Это значит, все мы дети Прометея. Великие боги повелевают отныне считать. Самое благое поприще — служение добру и правде. Самые ценные понятия — мать, дом, родина. Самое верное, дорогая, дорога честного труда. Самая надежная, жизненная опора — знания. Свиток озвучить пришла пора. Пусть прозвучат достойных имена.